Hot vacuum cleaner.
заниматься разработкой и усовершенствованием выпуском роботов-пылесосов. Одному из первых мне удалось протестировать новую модель 2019 года ZK808 с UV-лампой, картографией, интеллектуальным чипом, бесщеточным мотором и функцией влажной уборки. Пылесос преобразился, корпус практически не собирает пыли волосы, появился дисплей и сенсорные кнопки с белой подсветкой. После включения с нами здоровается на английском языке. Привет, мастер, я очень рада видеть тебя. С нижней части сразу вижу то, что убрали турбощетку. Споры есть по этому вопросу. Одни говорят, что она не нужна, так как наматывает волосы и ее тяжело очищать. Другие говорят, что без нее уборка становится хуже. Мое мнение – золотая середина. Боковые щетки все же забрасывают в отверстие мусора, и уже мотор всасывает грязь. Возможно, хуже будет чувствовать себя на ковровых покрытиях, но тот факт, что чистить на одну деталь меньше – это плюс. В прошлой модели контейнер для воды и пылесборник нельзя было использовать одновременно. ZK808 здесь другая история. Установлены оба. Объемы, соответственно, немного уменьшились. Добавил производитель сюда и ультрафиолетовую лампу для уничтожения ряда бактерий. Это занесем в плюс. А еще компания дает 3 года гарантии сейчас на эту модель. Представительство есть в России, об этом указано в магазине на AliExpress. Основные характеристики — это все же бесщеточный мотор, 3000 паскалей, память маршрута уборки, наличие Wi-Fi и, соответственно, картографии на смартфоне, планирование уборки в определенные дни, часы и новый интеллектуальный чип японского производства, который отвечает за эти параметры. Бионические алгоритмы позволяют пылесосу анализировать свое местоположение и строить маршрут уборки. Пылесос при этом не должен мотаться как сумасшедший по дому, а двигаться по определенному маршруту, который запомнит при нескольких уборках. И по комплектации пылесборник с HEPA-фильтром установлен с верхней части пылесоса. Извлекать удобно, но почему нельзя было сделать фиксатор для крышки? Она не держится, хотя все же одной рукой можно его извлечь. В контейнере закреплена щетка с когтем, я так понимаю, для удаления намотанных волос. База для зарядки, адаптер питания, запасной HEPA-фильтр, пульт дистанционного управления, 2 запасные щетки, еще одна тряпка для влажной уборки, одна вместе с контейнером на пылесосе и инструкция на русском языке. Подключаем пылесос к смартфону. Для этого скачиваем приложение Tuya Smart, регистрируемся и даем гаджету имя, пароль от роутера. Собственно, все готово. Не займет более 2 минут настройка. На экране отображает площадка для построения карты. Производитель делал большой акцент на этой фишке. Ниже указан статус, время работы, остаток заряда и убранная площадь. Иконками отображается режим, настройки, влажная уборка и записанные маршруты. Будем убирать комнату в 20 квадратов. Запускаем пылесос, здоровается и говорит, что будет убирать. Поехали! И тут же в реальном времени на смартфоне мы можем видеть перемещение и построение карты. Красный круг – это робот. Что хочу сказать, друзья, пылесос стал заметно умнее. Даже шторы аккуратно объезжает, не сминает и не запутывается в них. Препятствие врезается плавно или вовсе останавливается, а маршрут уборки реально без пропущенных мест. Даже впритык к плинтусу несколько раз проехался, а дверные проемы тоже убрал хорошо и при последующих уборках уже заезжает туда как по накатанной, по написанной траектории. Инверторный мотор – это и низкий уровень шума и в принципе не раздражает. При первом проходе он доехал на свою же зарядную станцию и колеса прокрутились, тем самым сразу докинув 10 квадратов площади комнате. Да, 1 квадратный метр уборки занял 1 минуту, это много. При повторных уборках время сокращается. Сейчас спустил его уже на другие комнаты, посмотрим, протестируем. Эту комнату вчера убирали шваброй и пылесосом. Заглядываем в контейнер и видим много шерсти и мелкой пыли. То есть результат, безусловно, есть. Пылесос справляется. Мыть контейнер можно под проточной водой. У прошлой версии с этим была проблема. Для влажной уборки необходимо заполнить контейнер с водой. Ее запускать нужно уже после сухой, соответственно. Здесь пылесос также показал неплохой результат. Пол не мокрый, а едва влажный. Как заявляет производитель, контейнер расходует воду в разумных пределах. Цена в 2 раза ниже, чем похожий робот моющий от Xiaomi, который я купил еще на старте продаж 1,5 года назад и все еще никак не протестирую. Но факт, что роботы становятся умнее и доступнее, есть. И это уже хорошо, что много конкуренции в этом сегменте. Лично, что я бы еще хотел видеть в роботах, возможность паковать мусор и сбрасывать его мешочками в определенном месте. Тогда к пылесосу вообще нужно было редко подходить и самостоятельно очищать контейнер. Идея, возможно, глупая, но все же. Что вы думаете, пишите в комментариях, а также ставьте лайки, подписывайтесь, включайте кэшбэк, ссылка самая первая под видео. Будет экономнее. Спасибо.
спасибо за внимание. Увидимся, ребят, скоро.